За вашим прогнозом, тобто, це реально почався якийсь певний поступ, уже якісь справді серйозні результати, чи все ж це дуже надто повільно, і ми ще чекатимемо на звільнення тих регіонів дуже довго. За вашим прогнозом? Я думаю, що ми будемо чекати. Достаточно долго для полного освобождения. Впереди еще будет партизанская война. Устроить диверсию не так сложно, потому что из России приехать, да, пересечь границу, там буквально 80, 80 километров, да, буквально в течение одного часа вывезли установку, обстреляли и уехали дальше. То есть не обязательно фактически присутствовать на территории Украины даже. То есть, ну, я имею в виду на территории каких-то городов. Я думаю, что мой прогноз такой, что ситуация с освобождением затянется. Бои будут очень сложные и жестокие в самом Луганске, потому что это будут городские бои. Террористам будет все равно, куда стрелять. А тем более, с учетом того, что если туда приехали, ну, пришла российская техника и сами россияне, им будет абсолютно безразлично. Будет город уничтожен. Ну, по крайней мере, разрушение будет очень серьезное. Если верить информации, которую сами снимают россияне на видео и фотографии, то, по крайней мере, в Ивановской области военным выдавали зимнее обмундирование. Уже зараз? Да. Ну, ось это... так. Я думаю, тут не складно зробити висновки, якщо да, це якщо правда. Якщо Путин ця інформація не... підтвердиться, то... Якщо Путін не змінить якусь свою стратегію, да, безмисленну, яка, на мій взгляд, зараз, це уничтоження просто людей з обох сторон, я маю ввідомо, по підтримці, вот, то це затягнеться дуже надовго. І, можливо, дійсно до глибокої осені, якщо навіть не до зими. Як казав Стрелков, Стрелковим, ватніки потрібні були, ну тепер... Е...